ребята, сейчас я пойду на рыбалку. Ждали это видео, буквально недавно выпускал пост. Сейчас потихоньку буду собираться, смотрите дальше. А мы погнали на рыбалочку. Так, обуваемся. Быстренько обуваемся. Идем в гараж. Так, вырезаем бутылку под червей. Так, я, ребята, уже иду. Уже штатив даже взял, чтобы снимать. Сейчас иду, удочку сейчас возьму в гараже. Надо накопать, пойти червей. Нашел лопат даже сам, где тут дров стояла. Ёперный театр, как? Все подобраться. Ёп. Обратно идем. Это взять мне все. Ну смотрите. Ну вот это я могу все в одну руку в целом взять. Да, тут покошено. Такие козловые. Ты что делаешь? Извиняюсь. Маленький вообще. Не могу. Я не знаю, как на него большая рыба клевать будет. Если даже она тут есть, конечно. Ай! Тебе палец насадил. Хлеб делал. Регулировать. Смотрите. Он, видите, дергает уже. Бегает. Смотри, что делает. Повел. Нет хлеба? Съели. Сейчас, ребят, туда же заброшу. Подождите, чуть-чуть. Хлеб унесли. Видно? Да, видно. Стоит. Смотри, что делает. Уже только забросил. Смотри. А вы мне не верили, да, что здесь рыба есть? Вот смотрите, что сейчас будет. Качество может быть фигово, ребят, я за это не ручаюсь, я с телефона снимаю. Я не готовился. Слушай, то, что я поставила пониже, может даже наиграть на руку, потому что вся мелкая рыба, я полагаю, что она вся наверху. Сейчас. Выкладывает его, пытается. Я пробую. А мне кажется, нет. А, есть, слышите? Хлеб остался. Вам видно поплавок? Сидит. Поймал. Он такой маленький, ладошечка. Я думаю, такого давайте отпустим. Первую рыбу всегда на рыбалке отпускают. Давайте его отпустим все-таки. Так, тебя поставить. Так, сейчас мы тебя отцепим, братик. Ну, он такой небольшой. Ой, ты. Аккуратно. Я его не целовал. Давай, позови маму и папу, чтобы они сюда пришли, давай. Запульнуть его надо куда-нибудь, чтобы подальше отсюда не было здесь, он не умрет, если что. Так, вот куда-нибудь подальше, сюда в камышки бросить тебя. Все, он там плывет уже куда-то. Могут быть такие неплановые, ребята, отключения, потому что у меня телефон перегревается, знаете. Вот и фига, блин, потому что они здесь солнце палит. Еще будет час где-то палить. Ребят, могут быть неплановые косяки, как перегрев устройства, потому что солнце палящее.
Топит? О, хороший. Идеально. Что делать? А, его за плавник зацепил. Все, его забираем. Ребята, это большой. Сейчас. А, нет, я его за рот поймал. Он заглотил. Смотри какой. Имба. Он заглотил. Я принес. Все, ребят, запускаем. Первая рыбка. Ай, блин, крючок все еще насадить успел. Да дай. Плохой. Ладно. Маленькая, видите, какая? Одевать червя будем сейчас. Вытащил. Карасики. Уже лежит, чтобы вы понимали, он уже лежит, поплавок. Я думаю, ну что за бред, а он поделал. Я думаю, вы видели этот момент. Надеюсь, я приближу. Как было изначально, он дергает уже. Я хлеб, наверное, да, одевал? Большой только что сидел. Мне кажется, у меня уже нет ничего просто. Нет, есть. Еще есть. Все, брат. Уже нет никого.
устала реально уже. Офигеть. Подождите, я бы зацеп сделал. Да я ее не могу просто подсечь, Максим. Моментально просто подсечь. Просто вот экспериментально, моментально и всячески я не могу ее подсечь. Ты же что, рыбу ждешь? Смотри, сразу, сходу. У меня сходу просто жопа творится. Я не вижу ничего. Ну это что это за такое? Пошлите отсюда. На этом видео наше закончится, и там все равно вывелись вот такие рыбки маленькие, не было ничего интересного. Поэтому ждите вторую часть. Я думаю, я выложу. Я пойду в 5 утра. Ждите.